Утро, где должен быть муж? Правильно. Муж на улице чистит. А где барыня? А барыня в парикмахерскую пошла. Муж... Я пошла туда, потом в парикмахерскую. Хорошо. Во какие завалы уже. Не было снега. Теперь не выберемся из снега. Это хорошо. Добрый день всем. Маленько убрал территорию. Провожаю некоторых товарищей в центр съездить по делам. Все, я поехала. Поехала. Путем и не оделась. Шар взяла с собой. Я не знаю, кому вот эти висюльки ребятишки делают, я не понимаю. Мне они... Я нараспах, как всегда. Не накрашена, не намазана. Муж стоит, провожает. Провожающие, славильщики. Куда глядеть? Я думала, лучше гляди на дорогу. Окно закрой. Закрою. Сколько команд получила? Свет включи, окно закрой. Ой. Ой, подожди. Ой. Парень чистит на маленьком тракторе, аж вот так стал. Говорю, пропусти меня, он говорит, езжай, смеется. Соседи у нас хорошие. Дорога, все переметено. Я разгоняться не буду. Тихонько. Ну, ребята, показать бы вам дорогу. Так я вот ничего не взяла. Нет, надо дорогу показать. Дорога, конечно, люди чистят, дорога безобразная. У нас дороги хорошо чистят. Я ничего не могу сказать. У нас дороги чистят. Вон, видите, население вышло. Все на борьбу со снегом. Чистят все. И центр. Дороги чистят. Надо же, вот у нас такой снег, а где-то море и жара. Сейчас, говорят, в Таиланде очень жарко. Надо, наверное, заранее выезжать, потому что... Почему? Потому что вот такие дороги, вот такой снег, и могут перекрыть в горах трассу. И что делать? Привет! Моя продавец бывшая Ирина. Иринка сейчас ухаживает за бабушками. Машину сама освоила, молодец. Но она младше меня. Одноклассники, привет. Одноклассник, муж одноклассницы Саша. Так что вот так, ребятки. Снег, снег, снег.
Снег, снег, снег. Все крадутся. Потому что видите, дорога разметена. Но видите как получается? Получается, что все равно по краям завалы, и все боятся. Вот. Заносы. По краям заносы. Все побаиваются. Крадутся потихоньку. Крадутся потихоньку. О, Господи. Ой, боже мой, горы такие. Да уж. Снег. Ну, на улице не холодно, но снежно. Мальчишка знакомый улыбается. Всегда бутерброды брал. Он ходит, работает, снежок вот так убирает, мальчик. Ну, уже мужчина большой. Знаю его с детства. Кто какие приспособления придумывает? Кто автоматические, кто впереди себя. Типа лопаты такое. Кто впереди себя, как у трактора лопата. Вот что-то купила, швабру. Женщина. По дороге идут, ничего не боятся. Ничего не боятся. Каждый раз знакомлюсь, где это парикмахерская. Ну, поеду. По-моему, вон там за. Все, я приехала, ребят. Я приехала, припарковалась. Все, пошла. Пошла. Милка. Пошла. Вон моя шаурма стоит, шаурмама бывшая. Работают, нет. Сейчас, если здесь еще рано, пойду к ним в гости схожу. На канал не хотите пока попадать, так в сторону. Ну вот, это наш центр. А я пойду. Здравствуйте. Здравствуйте. А что, нету еще нее? Надя здесь. Надюшка здесь. Привет. Надя здесь. Все, ребятки, я все свои дела сделала. Иду сейчас помогать. Вот мой одноклассник идет. Привет. Мой одноклассник идет. Так. Пойду на машину. Там машина у меня.
Надо в аптеку зайти купить с собой каких-нибудь таблеток, чтобы были. Ну а как? Ой, такая погода, сегодня гуляй и гуляй. Ой, как хочется прямо вот так гулять. Прекрасная погода. Даже он малыш без рукавичек. Прекрасная погода, здрасте. Даже, говорю, малыш без рукавичек, да? Прекрасная. Елочка стоит красивая. Какая. Еще пусть крещение постоит. Еще крещение. Еду. Поехала. Поеду. Заведу машину. Ребят, у нас вот такая метель. Прямо дура дурой. Представляете? Нам ехать. Вот такие метели. Да уж. Ребятки, на улице метель. Хочу сделать салатик под шубой. Вот тут я всегда использую перчатку, чтобы мне не морать руки. Кладу половину картошки. Половинку. У меня всего одна была рыбина. Половинку рыбки. Маринованный лук. Замариновала лук в воде холодным способом. Отжимаю. Кладу. Я сейчас поесть. Не праздничный салат, а просто. У меня новый микрофон, дочь мне Настя подарила. Ой, спасибо. Он беспроводной, я хоть не цепляюсь в этих проводах. Да ж только представьте, сколько надо. А на улице что делается? Я много не кладу майонеза. Всего хватает. Кладу на картошку, потому что сок из селедочки, он пропитает, картошечка впитает, будет вкусней. Яйцо, половиночку. Можно добавить капельку маслица потом. Снова картошку. Мне нравится, когда много свеклы. Если селедка соленая, тем более ее много не надо. Но вообще селедка должна быть вкусной, конечно. Все продукты должны быть вкусными, тогда и салат вкусный. Лук маринованный, с солью, с сахаром, с уксусом. Вот тут я использую перчатку, чтобы рука моя не заморать руки. Во! Не очень приятно тут. Так. Вот так. Майонез 60%. Всего хватает. Хватает, чтобы он пропитал. Так. Слои тут никакой роли не играют. Какой слой первый, какой слой второй. И много-много свеклы. Вот такой вкусный я тоже поем.
ложечку обязательно съем. Потому что я ни в чем себе не отказываю сильно. Почему бы нет? Ну и тут я капельку-капельку сбрызну маслицем немножечко. Он придаст такую пикантность. Попробуйте. Все, это салат вот. Ребятишки, может, придут вечером. Ну такая метель, наверное, все по норкам будем сидеть. Ребят, я не люблю салаты, плавающие в майонезе. Поэтому мне обычно пишут: ой, будет сухо, сухой. Ну, кому сухо, добавьте. Майонез всегда можно, майонез всегда есть на столе. Добавьте, это как соль. Кому не солено, кому сухо, добавляйте. Все. Продано. Готово. Так, пожарю курочку, а здесь сварила рассол, буду делать капусточку. Буду делать капусту, курица пусть жарится. Опа! Я только баночку подсолю, поэтому вот, мне нужно с собой завтра взять в дорогу. Мы сутки будем еще в Красноярске, поэтому мне нужно будет вот именно овощи такие. Я люблю вот эту маринованную капусту, кусок мяса и все, и у меня правильное питание или рыбы. Вода остывает у меня. Сладкая вода. Ну, я сделала на 1,5 литра. 5 ложек сахара. 2 ложки соли сделала. И уксусу, наверное, ложки 3. Вот и все. Сейчас залью, она остынет. Все, Толик, на улице такая метель. Такая метелюшка. Вот и все, залью. Еще одна баночка получится. Вот сейчас. У меня ножики хорошие, но я вот этим ножом люблю. Вот. Видите? Нож для сыра. Не точить не надо. 2-й год. Стоит 180 рублей. Я в магазине видела за 1900. С ума сойти. Не берите в дорогих магазинах. Они свою аренду оправдывают, и все. Вы платите не за товар, а за их аренду платите. Все, ребятки, отключаюсь. Ну что, ребятки, я не снимала. Добавила рису, долила водички, медленный огонь, морковочка, лук и ждем.